Всем привет! Перед вами универсальный фрезер ФИОЛЕНТ МФ2-620Э. Инструмент для домашнего ремонта. Вырезайте декоративные фигуры, подгоняйте края досок, снимайте фаски. Глубина фрезерования плавно регулируется. Для точной настройки используйте револьверный упор с 6 ступенями. Скорость вращения шпинделя регулируется колесиком на кнопке пуска. Диапазон от 7800 до 32 тысяч оборотов в минуту. Зафиксируйте включатель, чтобы работать на постоянных оборотах в непрерывном режиме. Корпус частично металлический. Он хорошо отводит тепло от двигателя, фрезер не перегревается даже под нагрузкой. Основание алюминиевое. Пластмассовая накладка защищает заготовку от царапин. Фрезер лучше скользит по поверхности. В комплекте направляющая и ограничитель. Контролируйте с их помощью длину фрезерования. Есть возможность подключить пылесос. Патрубок для него покупается отдельно.